Приветствую, друзья! Продолжаю разбирать резонансные события в мире. В последние недели в Соединенных Штатах Америки разворачиваются настоящие политические, и я бы уже даже сказал без уменьшения, и силовые бури. Каждый новый день приносит новые кризисы и громкие скандальные увольнения. Особенно в центре внимания оказался Дональд Трамп, который, как вы видите из моих видео, буквально взрывает американскую политическую арену своими действиями и заявлениями. Почти в каждом видео я рассказываю в новостях, как в последние дни Дональд Трамп вышел на передний план и резко увеличил свое влияние в мире. И речь идет не только о политике, но и о действиях, которые могут иметь глобальные экономические последствия, а они будут являться следствием введенных Трампом пошлин. Сначала торговая война Трампа с огромным количеством стран, которую уже можно назвать самой масштабной в современной истории. Экономисты не исключают, что эти действия Трампа могут привести к долгосрочному мировому экономическому кризису, который будет иметь разрушительные последствия для глобальных рынков. Но на этом все не заканчивается. Параллельно с экономическим давлением Трамп устраивает чистки внутри ключевых структур национальной безопасности США. И это уже вызывает тревогу не только внутри страны, но и на международной арене. Одним из главных эпизодов этой чистки стало сегодняшнее внезапное увольнение главы Агентства национальной безопасности, одного из самых могущественных разведывательных ведомств в мире. По сообщениям американских СМИ, свой пост покидает Тимоти Хоул, высокопоставленный чиновник, который прошел долгий путь в системе, начиная еще с 90-х годов. Он служил в армии, затем пошел в разведку и постепенно выстроил широкую сеть контактов и влияния внутри спецслужб. И вот теперь его карьера внезапно обрывается. Причем, как утверждают журналисты, не без участия одной из весьма неожиданной фигуры Лауры Лумер, правой активистки, блогера YouTube и влиятельной фигуры в кругах сторонников Трампа. Несмотря на то, что официальных должностей она не занимает, но, как оказалось, она может реально влиять на назначение и отставки в ключевых структурах Соединенных Штатов Америки. По информации авторитетных изданий, включая Вашингтон Пост, Лумер прямо заявила, что именно она потребовала увольнения Хоу и его заместительницы в ходе личной встречи с Дональдом Трампом. По ее словам, Хоу должен был покинуть пост потому, что его якобы лично рекомендовал генерал Марк Милли. Это бывший председатель Объединенного комитета начальников штабов США. Милли, который в 2023 году как раз и занимал этот важный пост, считался в прошлом одним из ключевых военных стратегов страны. И именно он, как отмечают источники, инициировал назначение Хоу на должность главы Агентства национальной безопасности и командующего киберкомандованием Соединенных Штатов Америки. Однако позднее Милли попал в немилость у Трампа и вскоре был отправлен в отставку, став одной из жертв политических перестановок. Теперь же подтверждение Лумер логическим продолжением так званой зачистки стало удаление и Хоу, как ставленника Милли. И что здесь особенно примечательно, все это сопровождается аналогичными чистками в Совете национальной безопасности США, происходящими практически одновременно. Для 31-летней блогерши и активистки Лумер, у которой нет ни мандата, ни формальных полномочий, это выглядит как невероятный уровень влияния на Дональда Трампа. Пользователи на YouTube, Telegram и других соцсетях уже активно обсуждают, неужели Дональд Трамп действительно принимает кадровое решение под влиянием интернет-активистов. Или же роль Лауры Лумер гораздо глубже, чем кажется на первый взгляд. Как вы уже смогли за последнее время заметить, вселенная Дональда Трампа – это особая политическая реальность, в которой действуют совершенно иные правила, чем те, к которым привыкли даже самые высокопоставленные чиновники. Да и вы видим, как это особенно ярко проявилось в последние дни. Казалось бы, даже в эпоху соцсетей и YouTube, где каждый шаг становится достижением общественности, представители высшего эшелона власти должны иметь возможность отстаивать свою независимость и профессиональную репутацию. Особенно такие фигуры, как Тимоти Хоу, который дослужился, как я уже сказал, до звания генерала ВВС США и сделал успешную карьеру в разведке. Но в политическом мире Дональда Трампа все устроено совершенно по-другому. Здесь нет ни классических структур власти и понятных иерархий. Здесь действуют бизнес-правила, которые усвоены Дональдом Трампом еще во время его деятельности в Нью-Йорке как жесткого и прагматичного магната в сфере недвижимости. И именно в такой системе, которую мы с вами наблюдаем в последнее время, особую роль играют фигуры второго плана, такие как Лаура Лумер.
Она действительно не занимает официальных постов. Она всегда остается лояльным, действует резко, напористо, порой на грани каких-то скандалов, но тем самым расчищая путь Дональду Трампу, позволяя ему оставаться как бы в стороне, сохраняя образ руководителя с чистыми руками, который при этом полностью контролирует происходящее. Родилась она в 1993 году в штате Аризона. Она получила известность не благодаря конструктивным предложениям или каким-то глубоким аналитическим обзорам, как у меня с вами на канале, а благодаря скандальным, провокационным и порой откровенно неприличным заявлениям, которые быстро расходились по соцсетям и YouTube. Тем не менее, Дональда Трампа все это, похоже, нисколько не смущает. Как сообщает издание Washington Post, он выстраивает с Лумер странные и противоречивые отношения, балансируя между отстраненностью и в то же время поддержкой. Когда его на одной из пресс-конференций напрямую спросили о высказываниях Лумер, Трамп предпочел сделать вид, что не в курсе. Он сказал: «Я мало что об этом знаю», назвав ее свободным духом, и добавил: «У нее сильные взгляды, я не знаю, что именно она говорила, но это и не мое дело». Трамп подчеркнул, что не собирается указывать Лауре, что ей делать, хотя признал, что она действительно его сторонница. Когда же журналисты уточнили, правда ли, что Лумер сопровождала его на борту президентского самолета, Трамп парировал: «Много кто летает, самолет большой». Также Трамп отрицает личную близость, но при этом не дистанцируется окончательно, оставляя себе пространство для маневров. Это и есть типичная тактика вселенной Дональда Трампа, где официальные лица и блогеры, соцсети и закулисные решения – все это тесно переплетено в единую информационно-политическую экосистему, где YouTube-каналы и Twitter-страницы оказываются не менее влиятельными, чем официальные средства массовой информации и государственные органы. Собственно, политическая карьера Лауры Лумер закончилась провалом. В 2020 и 2022 годах она пыталась баллотироваться в Конгресс Соединенных Штатов Америки, но оба раза потерпела неудачу. Несмотря на активную кампанию, она так и не смогла добиться победы на выборах. Однако уже с 2023 года ее фигура все чаще ассоциируется с Дональдом Трампом. Она становится частью его окружения, и это вызывает раздражение и беспокойство у части американских республиканцев, которые считают, что своеобразные взгляды Лумер могли негативно сказаться на избирательной кампании самого Дональда Трампа. Некоторые однопартийцы даже прямо высказывали сомнения, стоит ли допускать такую активистку к ближайшему кругу Трампа. Но в конечном итоге все, как обычно, зависит именно от мнения самого Трампа и от того, насколько гармонично человек вписывается в его личную политическую вселенную. Когда Дональду Трампу задали прямой вопрос о влиянии Лауры Лумер на последнее увольнение в Совете национальной безопасности, он не стал уходить от темы и заявил, цитата: «Лаура Лумер – настоящая патриотка. Она очень сильная личность, она делает предложения по разным вопросам и по людям. Иногда я ее слушаю, как и всех остальных. Я вообще всех слушаю, а потом принимаю решение». Конец цитаты. Однако, когда журналисты попытались уточнить, имеет ли она какое-либо отношение к недавним увольнениям, Трамп категорически отверг такую связь, сказав, цитата: «Нет, абсолютно никакого». Видите, что это снова типичная двухсмысленная тактика, которую Трамп использует при взаимодействии с такими фигурами, как Лумер. С одной стороны, он показывает, что она вроде бы просто активная сторонница, блогер, YouTube-инфлюенсер, не принимающая решения. С другой стороны, он не отдаляется от нее полностью и признает, что прислушивается к ее мнению и ценит ее лояльность. И здесь хочу сделать акцент, что именно лояльность – это ключевое слово во всей этой истории. Лаура Лумер активно демонстрирует свою верность Дональду Трампу. Она видит свою роль не в том, чтобы занимать посты или проводить законотворческую работу, а в том, чтобы быть информационным бойцом, действующим от имени своего лидера в медиапространстве, особенно в таких сферах, как YouTube, Telegram, Twitter, где ее сообщения и видео набирают тысячи и миллионы просмотров. Ведь Дональд Трамп, которому сейчас 78 лет уже, давно сформировал вокруг себя, скажем так, особое доверенное окружение, в котором важны не столько официальные должности, сколько личная преданность. В это близкое окружение входят члены его семьи, деловые партнеры и медиафигуры, готовы следовать за ним безусловно. Лумер также мыслит схожими категориями. Она постоянно использует термин «нелояльность», чтобы заклеймить политических оппонентов Дональда Трампа или тех, кто, по ее мнению, недостаточно активно поддерживает его курс.
Такая риторика хорошо вписывается в стиль самого Дональда Трампа, который вырос в агрессивной среде нью-йоркского рынка недвижимости в 1970-1980-х годах. Там, как известно, была лояльность внутри и жесткость снаружи. Это были главные принципы. Но означает ли это, что Лаура Лумер действительно незаменима и занимает центральное место в политической машине Дональда Трампа, как, например, тот же Илон Маск в технологической индустрии? Скорее всего, нет. В реальности влияние Лумер весьма ограничено. Маск все же имеет реальную власть, да, владеет крупными компаниями и влияет на инфраструктуру США. Лаура Лумер – это все-таки не тот уровень. Да, она громко заявляет о себе, но быть связанной с парой увольнений в окружении Трампа – этого недостаточно, чтобы доказать, что она действительно важный элемент его политической машины. Тем более мы с вами и так из последних новостей наблюдаем, что увольнения и перестановки в команде Дональда Трампа – это уже давно стало рутиной, и на одних только этих эпизодах нельзя строить серьезную карьеру влияния. Друзья, теперь слово за вами. Что вы думаете о резком усилении влияния Дональда Трампа на международной арене? Как вы оцениваете роль блогера YouTube Лауры Лумер в этих громких увольнениях и политических перестановках? Верите ли вы, что интернет-активисты реально могут влиять на государственные решения? Делитесь своими мыслями в комментариях. Если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропускать свежие выпуски. До встречи и хороших вам новостей!